Привет всем подписчикам, гостям канала Мужской досуг. Пришла посылочка с интернет-магазина. Заказывал пен технический. Вот такой вот он в упаковочке. Не очень большой, не очень дорогой. Производство, конечно, Китай. Посмотрим, что это такое и как он работает. Инструкция. Инструкция на китайском. Единственное, что я понял, что он работает 110, 220, 230 вольт. Мощность у него 300 ватт. Нагревает 250 градусов. Подставочка, выключатель, шнур длиной метр. Ничего не регулируется, ни температура, просто греет. Пластик сделан вроде как аккуратно. Внутри сопло металлическое. Попробую включить. Нагревается довольно быстро. Приобрел его я для ремонта лодок. Прогревать термоусадочку попробую. Вот здесь у меня удочки, катушка постоянно слетает. Я замотал изолентой, закрепил. Удочка на леща, бортовая. Попробую сверху термоусадочку осадить.
что ж, медленно, но получается. Конечно, фен слабоватенький для серьезных работ, но по мелочи что-то сделать можно. Больше 10 минут этим феном пользоваться не рекомендуют. Может перегреться. Вот так вот получилось у меня с термоусадочкой. В принципе, село хорошо. Но есть и преимущество у этого фена. То, что при ремонте лодку не прожгешь. Ну а теперь всем пока. Подписывайтесь на канал. Пока.